Сделали касание. От нуля
До следующего нуля 5 миллиметров. Мы подали 5 миллиметров. Подаем еще 4 миллиметра. Резец используется Mitsubishi. Заточной резец не выдержит таких нагрузок. Сейчас немножко делаем небольшую обдирку. Там будет фаска 30 градусов. 30 градусов я делаю вручную. Поэтому делаю небольшую обдирку, чтобы не сидеть долго, не крутиться. Три с половиной миллиметра. Обдирка.
сделаем небольшое касание. Надо снять заусенку. Сейчас переключимся на обороты. Это будет 1, 3, 6, 9, 76 оборотов на 700 идеально. Сейчас 5 десяток снимаем назад на высоких оборотах. Вот она висит. Вот и все. Так. Ну и это еще не все. Надо. Надо. Так, погодите. Так, сейчас будем делать угол 15 градусов внутрь. Вот так выглядит рабочий станок. Сейчас будем делать касание. Я померил размер, а до нужного размера осталось 3 десятки. 3 десятки я выйду наружу, потому что если войти вовнутрь, он может, ленточная стружка пойдет, он может наклепать. А таким образом он не наклепает.
Почему-то слегка задробило. Я столько делал, ни разу не дробило. Это на видео начал снимать, задробило. Давайте еще пройдем немножко.